Всем привет, ребята! И сегодня мы будем, как я и обещала. Я Настя. Да. Это моя подруга, и она согласилась со мной пойти, потому что одной мне страшно. Вот. Мы идем вон туда, в тот. Можно лес. сказать, нет, это не лес. Лес это... заброшка какая-то. Ну, в принципе, да. Там пойдемте, половина сожжёт, а половина нет. Мы уже почти около ней, и практически. нам страшно, да. Шли к ней, вот. Мы уже подошли, это место просто ужасное. Да. То есть, я, конечно, не верю в мистику, но мне кажется, что тут нет, никого нет, в принципе. Потому что мистики не существует для меня. Ну ладно, сейчас мы пойдем. Так, ребята, вот оно. Мы нашли такое место, где мало травы, чтобы зайти туда, потому что здесь вот очень много травы, и мы боимся, что здесь будут клещи. Вот. Да. А я вот не верю в мистику, потому что, мне кажется, ее не существует, но я боюсь. Я Дашу за руку взяла. Что нахрен было? Сейчас кто-то в Настю пульнул мячик. А там крест. Пипец. Ребята, Вот, реально покажи его. Вот, смотрите, крест. Реальный. Ребята. Это нормально? Я сейчас его... Ты слышала? Это что такое? Ребята, короче, это что нахрен было? Я вообще... Да. Я пошла за мячиком и... Без прикола. Реально, прикола. второй раз пульнули. Ты это слышала? Я ни на что не наступала. Я тоже. То есть вот. Это не Мне ломается. кажется, это всего лишь совпадение. Это совпадение, так что... Я тоже. Ты слышал? Кто-то прям бегал. Мне страшно, ребята. Так, ребята, мы этот мяч не будем поднимать. Я просто боюсь, тут крест, как бы. Я боюсь через него переступать, но... Ребята. Это чё? Это... Ребята, вы это слышали? Нам реально страшно. Смотрите. Ребят, смотрите. Это что за фигня? Вот эта доска в нас прилетела? Она куда-то оттуда. Вот именно оттуда, но тут никого нет. Я не знаю, может быть, это совпадение. случайно попало? Да, может, она там Еще была. гвоздь держала. Смотрите, да, реально. Страшно. Гвоздик. Там никого нету? Нет. Вот. Мы боимся, что сейчас кто-то будет, и нас просто наругает то, что мы ходим вот по этой заброшке. Это не заброшка, но как бы, не знаю, что это. Вот. Мне кажется, что никто не какая-то ругает, параша. потому что кому какое дело, то, что мы здесь ходим. Ну да. Ладно. Это мы немного прошли, и пока ничего нет. Это что? Кто-то камень бросил и закричал. Мы не видели реально, кто это был. Наверное, там в кустах, кстати, там тоже есть кусты всякие разные. Ну, там очень много травы. Ребят, я иду. Даша просто отошла. Я тут... Ребят, это реально какая-то жесть. Короче, вы слышали? Чё? Ребят, кто-то нас в ветку бросил. А это опять та же. Смотри. Кто это делает? Смотрите. Я не понимаю. Это уже не похоже на совпадение. Это, блин. Офигеть, ребята, это просто капец какой-то. Мы сейчас пойдем дальше для вас. Просто ради для вас. Нам реально страшно. Мы уже хотим убежать отсюда. Мы уже очень далеко прошли, хочу сказать. И как бы, да, ну, если мы пройдем обратно, то мы кого-нибудь точно увидим. Вот именно. Ребят, реально кто-то там ходит. Я вам без прикола говорю, там еще дальше есть вообще жесть. Нам мне говорили. Там заброшка есть. Да, там гаражи здания, но мы не хотим туда идти, потому что это уже слишком опасно. Но если вы наберете, старые гаражи. Да, если вы наберете 20 лайков, то мы осмелимся и туда пойдем. Вот. Мне что-то глаз, кстати, вот когда кинули вот эту палку, мне прям что-то в глаз попало. Вот. Там просто, мне кажется, кто-то пранк. Ребята, реально кто-то ходит. Не знаю, кто это. Мы сейчас пойдем дальше. У меня тоже. Идем дальше. Там уже какое-то поле, не знаю, какой-то переход. Тут еще какое-то помещение. Ребят, тут какое-то еще помещение, там мусорка и какой-то магазин. Вот. И сейчас мы с Настей пойдем, наверное, туда подальше. Это не Рова, Настя пропал, вот. Ребят, никого рядом со мной нету. Это какой-то капец просто. Я сейчас немного подышу и пойду ее искать. Вы это слышали? Вы это слышали? Ребят, реально мне страшно. Ребята, я куда-то убежала уже. Ребята, реально.
реально нет. Тут здесь какие-то дома, плакать не хочется и орать не хочется, потому что вот рядом со мной дом, смотрите, есть. И я просто боюсь, я еще в зарослях каких-то. Если вы хотите, чтобы мы пошли туда, а там уже начинаются всякие разные заброшки, припасти, начало такое, я представляю, что будет дальше. Под этим роликом собираем 20 лайков, и мы с горем пополам идем туда. Сейчас я пойду искать Настю. Ребята, там Настя орала. Ребята, вы слышали? До этого она сказала, что залезть не могу или еще что-то. Мне реально страшно становится. Сейчас я пойду, но мне страшно идти одной, потому что там дальше, ну, почти как заросли. Короче, это вообще место было типа украшение. Там были деревья, но почему-то оно как бы почти сгорело все. Там вообще был какой-то лагерь, не знаю, что-то было. Вот. Какие-то еще там гаражи были, ребята. По-моему, кто-то ходил. Не знаю, показалось ли мне, но мне реально страшно. Ребята, меня звала Настя. Офигеть, ребята, я сейчас вам кое-что покажу. Ребят, мы выбрались оттуда кое-как. Вот, Настя. Да, Мне пришлось все бросать и помогать ей спускаться, потому что как-то она оказалась почти на верхушке дерева. Реально без прикола. Набираем 20 лайков, идем. Я сейчас в шоке. Я вообще Да. не верила в мистику, и теперь я мне кажется, 20 лайков, и выходит еще часть, где мы идем почти в заброшку. Ребят, там стрёмно, мне говорили, все потом боялись ходить просто около этого места. Кто-то проезжает. Вот. Так что ставим лайки и поддерживаем нас. Да, это не рофл, реально. Мы сами сейчас будем убегать, наверное, на детскую площадку, потому что наших родителей нет дома. Они на работе, а у нас ключей нету, чтобы пойти просто домой. Ну, короче, всем пока. Да. Всем пока-пока. Завтра выйдет новое видео.